Я прочитаю это произведение с листа. Не успел запомнить. Называется оно «Воспевая свободу». Великой славою покрытый, согретый солнечным теплом, истерзанный, но не убитый, любимый мой шахтерский дом. За много сотен километров, что разлучают нас сейчас, несут твой зов степные ветры, и я вернусь к тебе, Донбасс. Из глубины земли, воспетый до неба ангелом твоим, ты озарил свободу светом, и люди двинулись за ним. Воспеты искренним поэтом, земля, дающая любовь, сердца, искрящиеся светом, свободная от рабства кровь. Пусть за шахтерской заставой падут стволы и автоматы, цвети, Донбасс, покрытый славой, цвети и радуй сердце брата. Спасибо большое.